Місто жовті води 2 лютого. Міський голова Василь Тарасенко повернувся з лікарняного і особисто вів оперативну нараду. На початку він висловив свою думку щодо останніх подій в місті, починаючи з комунального майдану. Начнем, ну, мабуть, з початку декабря з так називаємо комунального майдану, який тут був під постійнами із полковод. Скажем так, человек, который занял четвертое место в выборчих паригонах мэра Миста, но никак до сих пор не может успокоиться. Ну, может быть, он и сам и успокоился, конечно. Ну, те люди, значит, под эгидой, которого он нашел на выборы, которые в него вложили ну, приличные деньги, но не может никак успокоиться, никак смириться с тем, что произошло. То есть, ну, произошло, скажем так, их поражение небольшое. Собрали людей под предлогом коммунального повышения коммунальных тарифов перед сессией. Хотя все отлично знают, все отлично понимают, что на сессии такие вопросы не принимаются. То есть я считаю, что данные товарищи значит, просто, э, просто обдурили желтоводцы и выгнали их к стенам исполкома 20-градусный мороз. Это недопустимо. Хотя я хотел бы обратиться к желтоводцам. Э, за неделю до коммунального Майдана я значит, выступал неоднократно в средствах массовой информации в телевидении и говорил о том, что значит, без обсуждения тарифов, без определенной процедуры никакие действия производиться не будут. Но почему-то наши желтоводцы ну, плохо немножко услышали, может не слышали, не знаю. То есть сработала Система такая, скажем так, э, по принципу баба-бабе сказала. То есть подковерные слухи разошлись по городу, значит это все приняло за чистую монету, но народ не подумал о том, что его просто, честно скажу, просто э, цинично нагло обдурили. Если же взять непосредственно проведения самого майдана скажите я бы остановился на том что э, те кто проводили данный майдан это мое мнение их не интересовало вот э, суть повышения тарифов их не интересовало чего нужно было сделать картинку э, на майдане если поднять значит видео значит, посмотреть на мнение, там хорошая есть статья, написано на мнение, значит, если это все дело поднять, то есть видно, что символика была на Майдане, значит, очень хорошо, значит, типографически сделана, так, это не желтоводская символика, и, скажем так, почему и каким боком, значит, на Майдане присутствовали, значит, скажем так, посторонние лица, не желтоводцы. Это политическая партия «Трудовая солидарность», если мне не изменяет память. Это люди, приехавшие из Кировограда. Я задаюсь вопросом к себе и к вам. Причем здесь люди Кировограда до коммунальных платежей там, или повышения тарифов в городе Желтой Воды. Никто не задавался этим вопросом, нет? Вот ну, попробуйте задайтесь этим вопросом. Значит, в начале, в первых числах, после коммунального Майдана, в первых числах была очень хорошая статья, значит, на нашем мнении. Она у меня есть, полностью распечатана, значит, и очень интересная статья, много она проливает света на эти события, так. И я бы просил средства массовой информации. Так? Ну, в частности, значит, больше у нас печатные СМИ. Э -э взять эту статью, напечатать в газете, потому что, ну, скажем так, не все наши пенсионеры, э -э там более э -э взрослая часть населения, ну, скажем так, лазит по всем сайтам, по интернетам, читает и так далее и тому подобное. То есть и пускай люди прочитают эту статью. И потом немножко задумаются. И вот у меня вопрос вот к этим организаторам данного митинга напрашивается, это что у нас сепаратизм? Или мы же рассматриваем ситуацию? Или нам нужно в желтых водах повторение Донецка и Луганска? Я это рассматриваю как так. Не по-другому. Не иначе. И от шага до истры, или наоборот, был промежуток очень маленький. Хорошо, так сказать, сработали службы у нас, те, которые положено работать, то ситуация прошла спокойно. Но могло быть и по-другому. И тогда что мы с вами будем делать? Значит, я э, на Майдане, так сказать, то, что говорил, неделю до Майдана и на Майдане, Значит, я говорил и обещал, что без обсуждения, без всей процедуры никаких повышений тарифов не будет. Это было начало декабря. Сегодня у нас 2 февраля. Мы тарифы подняли на что-нибудь? Нет. Работают рабочие комиссии. Значит, и в лучшем случае это будет или конец февраля, или может начало марта после отработки всего и вся. Я свое слово перед желтоводцами, перед избирателями сдержал. И далее, если говорю, то буду держать свое слово. И та комиссия, которая работает, и та инициативная группа, которая включилась в работу комиссии, насколько я я проинформирован, значит, они собирались там два или три раза, кроме э, криков ора больше ничего нет. То есть конструктивных предложений от желающих поучаствовать в комиссии со стороны Лелеки и компании не было. Последний раз на комиссии им уже на руки отдали документ, тот, который разработал наш ЖКХ что, как, куда уже урезать, на чем еще сократиться. Но до сих пор от них никакой информации нету. Значит, если в ближайшее время мы не закончим этот вопрос и в ближайшее время, скажем так, не приземлим наши тарифы и мы их не примем, то у нас отключат лифты. Під час другого комунального майдану з учасниками акції спілкувався заступник мера Анатолій Малюшко, де в цей час знаходився сам міський голова. Про це далі. А я знаходився в Києві. Я общався з нашими народними депутатами Кришиням Олег Юройовичем і Бірйозові Ніколаєвичем. По питанню нашої з вами. значит э, программы социального и радиационного захвата населения и так далее и подобное. Потому что в то время, так сказать, была уже информация, то очень много программ государственных будет закрываться. И нужно было что-то делать срочно и решать, чтобы желтые воды не лишили данной программы, чтобы ее не закрыли. И вот мы с депутатами в Киеве этим занимались. И спасибо нашим депутатам за их помощь в этих всех вопросах. И вообще, сказать, спасибо и Крышину, и Березе Николаевичу о том, что они помогают в городе Желтые воды. Хотя мы как избиратели желтых вод, ну скажем так, если взять статистику выборчего процесса, ну не отдали голоса за них или то есть отдали, но мало. Но несмотря на это, люди очень много. і сильно допомагають. Місту. Я їм за это громади. Скільки ж коштів було виділено нашому місту в рамках програми радіаційного та соціального захисту на 2015 рік? В цьому году в програмі у нас виділено 8,5 мільйонів. Хоча багато програм закрити, але ми От стояли. Міський голова також зачепив тему боротьби з корупційними схемами в жовтих водах. Уже будучи в цій дорозі, значить, підходили ко мне определенні товариші, які, скажімо так, от треба рішити випробувати по землі. От треба би там би как-то там рішити по, по, по недвижимості. Но ну, я их так культурно хорошо спровадил. Потому что это вопросы, скажем так, были ну, некорректны, незаконны и так далее и тому подобное. Мне, значит, я могу напомнить единственным желтоводцам еще один случай многолетней, многолетней давности. Ну, кто захочет, тот поднимет статистику, все остальное прочее. Значит, у нас с вами много лет назад построились два больших супермаркета, да? Это Великое Кишение, и Конфи. Каким там образом это все, скажем так, делалось в то время, я не хочу вникать, но смысл того, что, что когда построились эти супермаркеты, то деньги за продажу земли упали не в городской бюджет, не в городскую казну, а, а в карманы некоторых предпринимателей. И вот это вот, я не хочу, чтобы это было. И вот я пока, сколько я буду находиться на этой должности, сколько я буду находиться на этой должности, я боролся, борюсь и буду бороться. С теми проявлениями. Я никому не позволю деребанить желтоводскую землю. Я никому не позволю деребанить желтоводское имущество. Я никому не позволю деребанить желтоводский бюджет. Ну а моим, э, скажем так, оппонентам в, кач... э, в лапках, чем в кавычках. Значит, я хочу предупредить, что если вы будете дестабилизировать ситуацию в городе, если вы будете накалять ситуацию в городе, то будете общаться с правоохранительными органами, с милицией, с прокуратурой. ССБУ. Я не хочу, чтобы на территории города Желтой воды повторился или Луганск, или Донецк. Жовтовоців атакують застуди та респіраторні захворювання за тиждень. Рівень ГРВі та грипу в місті виріс майже у два рази. Переважно хворіють діти. При обращенні з амбулаторною допомогою наблюдається рост заболіваємостю ОРВІ 435 випадків проти 295, серед них взрослого населення 187. Дітей 248. Таким образом, по сравнению з предыдущей неделей отмечается рост заболеваемости орві на 47,4%. Негода, яка розігралася останніми днями, завдала шкоди комунальному господарству міста. Про аварії, які сталися на минулих вихідних, розповів директор жрео Олег Кудрявцев. У нас э, очень э, сложно прошли э, эти выходные в связи с дождями. Э, под Дзержинского 8 э, горели кабеля. Э, сейчас э, все силы брошены на устранение этой аварии. Несмотря на то, что э, заработная плата еще не выплачена, но зарезервированы деньги на восстановление кабельных сетей. Дзержинского, 5. Второй подъезд также обесточен. Будем на 4. Залит э, этаж э, щитовой пятого этажа. Ну и течь кровли э, больше 20 домов. То есть, э, несмотря на то, что в прошлом году э, силами КПБЖЛ было выполнено текущего ремонта на э, 2000 квадратных метров больше, чем э, даже теоретически могли оплатить Жителів жовтих вод этого недостаточно. Нужно Нужна е, більше ділять е, капітальних ремонтів життя крові в нашому городі. У зв'язку з цим Олег Кудрявцев висловив побажання про збільшення фінансування на капітальні ремонти житлового фонду.